Сейчас то, что мы говорим при, при Виталии Кличко, чтобы ни у кого не было сомнений или повода куда-то что-то добавить. Еще раз, довожу до всех следующее, что мы сюда пришли, чтобы организовать работу. Для этой работы нам надо совместно организовать усилия, которые направлены прежде всего на выделение нам помещений, ресурсов и средств. В чем они заключаются? Вот здесь вот здесь написано, что мы это озвучим. Но нам, кличко нужен, не как конкурент. А чтобы мы вместе с ним работали, мы, мы должны донести до него именно это. Так точно, как друг и партнер. Да -да -да. и, и здесь мы пришли не, не просить что-то. Мы находимся у себя дома. Поэтому мы хотим навести у себя порядок. Поэтому в таком русле мы будем вести дружество. Раз да, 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 да. И поэтому я думаю, что ни у кого не будет больше э, желания задавать вопросы. Поэтому я думаю, пять, вот я абсолютно согласен с Женей, что пять речников будет достаточно. Все остальные, может просьба тихо, молчать, да, слушать. Да, да. Дима, но ну, по ходу э, э, речников может возникнуть какая-то ситуация, что человек может задать конкретно вопрос. Это второй вопрос.